Готовы, Есмы? Я иду. Готов. Часо. Что? На кассе. Слушаемся. Да. Позорота есть. Да. Готов есть. Исполняем. А? Труждаемся. На казе, Сонь. А? Сюда. На казе. Бонд. Добро есть. Поревник есть. Слушаемся. Ага. Позорота есть. Качан. Готовы, Есмы? На Куда? кассе. Вот. Идан. Противный есть. Ага. Позорота есть. Число. Готов есть. Добро есть. Поревник есть. Да. Поревник есть. Да. Скачан. На кассе банда. Идан. Готов есть. Да. Позорота есть. Исполняем. На кассе банда. Идан. Скачан. Число. Позорота есть. Ага. Поревник есть. Исполняем. Готов есть. Да. На карте бандент. Ага. Позорота есть. Слушаемся. Да. Добро есть. Поревник есть. Готов есть. Добро есть. Скачан. Поревник есть. Идан. Готов есть. Скачан. На кассе банда. Исполняем. Часов. Добро есть. Позорота есть. Да-да. Люди, Сонь. Труждают. Тихо. Часов. Дряво. Готов. Идан. Часов. Слушаемся. Слушайте. Позорота есть. Куда? Ага. Скачан? Да. Ага. Слушаемся. Скачан. Часов. Идан. Ага. Поревники. Да. Готов есть. Поревник есть. Готов есть. Ворони стой! На кассе банда. Люди. Часов. Готов есть. Да. Позорота есть. Идан. Поревник есть. Опасно есть! Исполняем. Слушайте. Течем. Идем. На кассе банда. Люди, Сонь. Что? Позорота есть. Да. Часа. Строю. Часа. А? Иду. На кассе банда. Ага. А? Труждаемся. Поревник есть. Скачан. Готов есть. Да. Готов. Добро есть. На кассе банда. Слушаемся. Позорота есть. Есть! На кассе банда. Исполняем! Готовы? Иду вперед. Позорота есть. Идан. Часа. Что? Иду. Поревник есть. Число. Готов есть. Противный есть! Что? Строим? Поревник есть. Да. На кассе банда. Исполняем. Мне на казе буксие возможно есть. Чего делать надо, бно? Поревник готов есть.
двигаюсь. Без сомнения. Дело есть. Поставь дело. Работа ждет. Возратай, готов. Скачу, куда велено есть. Какови наказе суть. Направляюсь. Ага, пост. Все ворог! Возратай, готов есть. Скачу, куда велено есть. Повинуюсь. Радуйся. На Готовы. виду уже. Какови наказе. Люди, сделаем сейчас. Люди, выступаем. Да? Дворевник готов. Наказом следую. Построено есть, ладно. Ага, двигаюсь. Готово, трудитесь и есть. Надо есть. Чего делать и надобно? Я построю сие. Сие мне нравится. Радуйся. Я здесь. Готов трудитесь есть. Я построю сие. Возратай, готов. Скоро. Фарев, направляюсь. А, двигаюсь. Дело есть. Слушайте. Готовы, трудитесь и есть. Дело есть. Построю. Я пойду туда. Каковина, скачу, куда велено есть. И на когда. Рада есть. Каковина, Служ надобно есть. Что делать и надобно? Внемлите наказу моему, грядите в путь. Напряжь. Сейчас. Идите в путь, беда воины. есть! Ворог Напряжь. прииде! Наказывай. Ведь слух Работа ждет. Чего делать? Приук тому разумех. Начну, трудитесь. слушайте, вот надобно есть. Слушай, грядите в путь. Слушайте, идите в путь, воине. Повинуюсь. Идите в путь, воине. Грядите в путь. Уразумев. Я здесь. Я уразумех. Слушайте, воин, надобно есть. Слушаюсь. Слушаюся. Все ворог! Напрячь! Ряду и готови! Да! Слушаюся. Уразумев. Повинуюся. Внемлите наказу моему. Беда есть! Ворог прииде! Чего делать и надобно? Задницы готовы. Повинуюся. Внемлите наказу моему. Радуйся. Слушайте. Слушаюся. делать и надо, Приуготовляйтесь но- все. Да. Слушай, напряжь. Дело есть. Готов трудитесь есть. Рад. Слушайте, воине. Накази будут. Чего делать и надобно? Готовы идти. Начну, трудитесь. Слушайте. Сейчас. Приуготовляйтесь все. Слушайте. Приуготовляйтесь все. Готовы, трудитесь и есть. Отправляемся. Люди, здесь радуйся. Изхожу. Значит, люди ждут наказ. Задницы. Слушай. Надобно есть. Накази будут. Построено будет. Чего делать? Выхожу. Построено будет. Готов трудитесь есть. Дело есть. Слушай, идите в путь, воине. Слушайте. Ладно, Я сделаем. построю сие. Люди здесь тут. Работа ждет. Начну, трудитесь.
Радуйся, иду уже. Готово, трудитесь и есть. Слушайте, внемлите напряг. Слушайте, вот глядите в путь. Постро... Внемлите глядите в путь. Слушайте наказ. Стреляйте! Глядите в путь! Стой, стой! Накази будут. Радуйся. Я построю себе. Слушайте! Да. Слушайте, внемлите наказу. Да. Сейчас. Надо есть. Глядите по мне, воины хоробрые. Двигаемся по наказу моему. Воины, внемлите стрелятам. Накажете? Трудитесь над... Что накажете? Иду, куда велено есть. Я построю сие. Построено есть. Радость вели. Готовы есть, потрудитесь. Трудитесь надобно. Сие построю скоро. Слушайте все. Трудитесь надобно. Начинаю строить и сейчас. Готов, слушаюсь. Иди трудницы, Готов, надо... если потрудитесь. Тихо, идите по мне. Луч, садитесь на коней. Куда направляться? Иду, куда велено есть. Я построю сие. Есть стел, служ, путь. Лучник конный готов. Иди, трудницы. Будете надобно. Радость велия есть. Дайте мне работу. Сие построю скоро. Все приказы всех служ сейчас. Слушайте, воины, повинуйся. Надобно есть. Туда. Вижу ворога! Да. Стреляют по нам! Направляйтесь в путь, воины. Надобно есть. Туда. Противный блин стоит! Слушай, направляйтесь в путь, воины. Иди трудницы, надо мне суть. Начинаю строить и сейчас. Готов есть. Да. Готовы? Трудитесь, яко прикажете. Сие под... Слушайте, ворога! садитесь на коней! Слушай, повинуйся. Дай тебе спать! Слушай, удар. Слушай. Куда направляться? Готов, ожидаем на туда. Иду на бронь. Слушайте, путь. Ожидаем наказа. Слушаюсь. Иди трудницы, надо мне суть. Я построю сие. Готов есть. Надобно есть. Лучник, уразумел. В ряду стоим, надобно есть. Поражают меня! Готовы мы! Что велить, да? Направляйтесь в путь, воины! Трудитесь, туда уже направляюсь. Слушайте, путь! Слушай, Направляйтесь! яко прикажете. Слушайте, воины! Надобно есть! Сокрушайте! Направляйтесь в путь, воины! Храбрее! Повинуйся! Туда! Готовы сокрушать путь! Что накажете? Повинуюсь наказу. В ряду! Держите! Надобно есть! Лучницы! Направляйтесь в путь, воины! Туда! Ожидание! Лучницы, седлайте коней! Лучницы, коней, напряг! Лучницы, коней, напряг!
Останавливайся. Слушать. Готовы, мы. Сейчас. Напряг. Слушаюся. Слушаюся. Слушайте. Ожидаем напада. Предустоим. Сейчас. Надо есть. Что наказ? Сейчас начну делать их. Начинаю строить. Готовы? В ряду стоим. Лучник, слушайте наказ. Люди, приуготовляйтесь и наказы слушайте. Сие построю скоро. Трудитесь, Что надо. накажете? Ожидаем наказ. Лучницы кони! Напряг! Лучницы конь. Слушай, пусть. В ряду стоим. Лучницы, седлайте коней. Слушайте наказ. Ожидаем наказ. Лучницы, слушайте. Слушайте. Слушайте все. Идем. Надо бы идти нам. Я построю сие. Куда? Слушайте все. Слушайте. Начинаю строить и сейчас. Наказ слушайте. Надо бы на путь идти. Потруди. Начинаю строить и сейчас. Дайте мне работу. Яко прикажете. Готовы есть. Слушайте. Слушайте. Готово, если потрудитесь. Люди, трудись, сделано будет. Сие построю скоро. Трудитесь, надо нам. Трудитесь, надо. Лучницы конь. Слушай туда. Что накажете? Слушайте в ряду с уразуме. Перехожу в новый. Лучницы, седлайте коней. Садитесь на коней. Стою. Стою. Уразуме. Лучницы кони. Напряг. Слушаюся. Повинуюся. Лучницы, седлайте коней. Конь оседлан здесь, порядок не готова. Потрудиться изрядно. Ожидаем в ряду стоим. Надобно есть. Готовы и наказ. Храбрись! Ожидаем слушай. Порядок исполнено будет. Копейщик, поспешайте! Копия несут тяжело. Слушайте. Слушайте в путь. Слушайте да. Слушайте. Наказывайте. Трудитесь, иду туда немедленно. Что хочете? Слушайте его, направляйтесь в путь. Куда? Останавливайся. Да. Останавливайся. Стою. Уразуме. Стою. Останавливайся. Стою. Слушай. Лучницы кони. Останавливайся. Сейчас. Останавливайся. Готовы, если слушаюсь, поспешаю. Приуготовляйтесь, копейщицы! Стою. Приуготовляйтесь, копейщицы! Ожидать. Придайте без лучницы. Повинуюся. Приуготовляйтесь! Готовые мы. Луч. Стою. Копейщицы! Ожидать. Направлять. Ожидать. Луч. Останавливайся. Наказ слушайте надо. Лучницы кони. Лучницы, да. Готовые. Готовые мы. Лучницы, седлайте коней. Хочу напрямик. В ряду стоит. Лучницы конь. В ряду. Готов повиноваться, есть. Отпускаю их. Иду, куда наказано. Готовые туда. Что велите? Лучницы кони готовы суть. Ожида, слушаюся. Построенный. Твелия есть. Трудитесь, надо. Что накажете? Готов, если служите.
Слушаюся. Садитесь на коней! Лучницы, седлайте коней! Приготовление с пол готов. Идти надо на подвред. Выступайте до престовой линии. Хочу стрелять. Приготовь сейчас. Повинуюсь. Ожидать бойни, напрежь поскору. Какой наказ есть? Готов повиноваться есть. Сила строй держите, латницы. Живу службы ради. Часо велите. Как накажете. Латницы наказа. Мужи блази напрямик. Послушание есть добродетель. Трудитесь надобно. Какой наказ? Иди, трудницы, нам несут. Что накажете? Як прикажете. Что на... Туда уже направляемся. Кого засадите? Готов. Святость освящает путь мой. Латницы, наконец-то служите рад, если. Иди, трудник. Слушайте все. Надобно в путь идти. Сие построим. Готовы, есть, потрудитесь. Путите надобно. Я построю сие. Послушь, направляюсь, куда наказано. Латни, на коней, латницы. Благо есть. Долг несть. Какой наказ есть? Наказ слушайте надобно. Сие построю скоро. Латни, наступайте, латницы смели! Наступайте, латницы смели! Латницы смели готовят! Что накажете? Куда направлять? На месте будем скоро. Все латницы готовы суть! Уже блази! Напрямик! Все латницы готовы суть! Служите рад, если... Иди, трудницы, надо внесуть. Потрудился изрядно. Латницы, послушание есть добродетель. Дайте мне Какой работу. долг ней время? Сила нет, живу службу. Какой наказ? Повинуюсь есть. Лучницы, наказом след. Лучницы, латницы, исполнено будет. Лук поспешен. Наказ есть? Трудитесь надо. Повинуюсь, честь, добродетель. Латницы смели готсейча. Наказ спадил. Шаран готов. Луч, садитесь на конь. Готове, готов, есть дом. Готовы. Яку приказ. Часо велите. Трудитесь Путь надо мой чист внесуть. есть. Слушаюсь. Наказ там есть. Латники слушают наказ. Готов, если исполнение. Готов, если любые. Таран. Лучники, надо наготовы. Таран готов есть. Наказ с честью на брань гряду. Внемлите. Идем поскору, все. Строите надо. Наше дело правое есть. Свиную Тихо, наказ исполнен. Наше дело правое. Тихо, лучник. Не слушать, внемлите. Латники, слушайте, грядитесь. Лучник, стою, ожидаю наказа. Получим на напряг. Латники, слушайте. Ожидайте, где? Стою. Латники, уворачивайтесь с вами, сражайтесь. Лучники, стою. Немедленно наказ исполнил. Орудие готово. Честь, латники на первом. Латники на Тихо, лучники. Стою, ожидаю наказы. Лучники, напрямик. Стою. наше дело право. Честь, повинуюсь. Ожидайте наказа. Слушайте, идем. Слушайте, исполню наказ ваш. Орудие готово. Наказы ваши внутри надобны. Наказ исполню. Тихо, Исполним скоро. Следуем на наше напряг. Приказ мой конь верный, нетерпелив есть. слушайте вы все, не празднуйте. Рад есим трудитесь об исполнении вашей. Наказ гряду путем верным. Блажен, что слуг исполню наказ. Есть сон, есть отдохновение.
Готовьте, начну сие немедля. Часонок, следую, куда наказано есть. Уже готово к брани. Приказывайте. Может, стреляет по орудию нашему! Латники готовы. Латники слушают. Всем долг свой. Повинуюсь непрекословия. Повинуюсь латники. Латники на брань устремляются. Наказывайте, делаю все. Пушки меняют. Покажите цель орудия. Латники направо. Наше дело правое есть. Латники, какие наказы для орудия? Орудие за... Орудие готово! Латник, обрежь, латники! Что уничтожить? Все готовы есть к наступлению. Куда стрелу лейтенант? Слушайте все, желание ваше есть закон. Будет? Орудие готовы к брани! Орудие готовы к брани! Латники на брань устремляются! Что уничтожить и прикажете? Слушайте все, делаю, как накажете. Готовы к брани! Не придали нам наказ. Готово есть все к новому. Любые исполнить! Готовность полная есть! Какие наказы для орудия? Дело выполнять! Латники слушают наказ! Орудие готовы! Наказы! Наше дело правое есть! Службы! Какие наказы для орудия? Ожидаем. Повину, наказ ваш исполнен. Что исполняем? Получим наказ сейчас, воины. Город порушает! Готов, что лучки меняют место! Какие награды? Не млить тем, что уничтожить! Латники готовы к брани суть! А подвиги мои